Империя Тутберидзе разваливается. За рубежом в ярости из-за решения по делу Валиевой. Иностранцы требуют отстранить Камилу и ее тренеров, а затем отдать золото командника Олимпиады США. По их мнению, Россия мошенничала. Весь мир следит за продвижением дела Камилы Валиевой. Фигуристка, которая попалась на допинге незадолго до Олимпиады в Пекине, находится в крайне непростом положении, и не легче ей от того, что разбирательство задерживается в первую очередь в России. Однако наконец оно сдвинулось с мертвой точки. В дисциплинарном комитете РУСАДА заявили, что нарушение со стороны спортсменки действительно было, но ее вины в этом нет. Ученица Этери Тутберидзе сумела доказать, что запрещенное вещество попало в ее организм случайно, поэтому наказание Валиевой было не строгим, ее дисквалифицировали на один день во время чемпионата России, 2022, это привело к тому, что результаты Камилы были аннулированы, она потеряла золото национального первенства. Остальные награды пока остаются при фигуристке, но и следствие не заканчивается, последнее слово останется за представителями Всемирного антидопингового агентства. ВАДА. А за рубежом настроены не очень дружелюбно по отношению к россиянке. Даже новость о решении ДК РУСАДА вызвала шквал критики среди иностранных экспертов и болельщиков. Все в один голос твердят, что оправдательный вердикт для Валиевой – это несправедливо, требуют вернуть золотые медали командника Олимпиады сборной США и призывают пожизненно дисквалифицировать Тутберидзе. Первая реакция поступила, конечно же, из Америки. Глава US Anti-Doping Agency Трэвис Тайгард скептически оценил ситуацию вокруг допинг-дела Валиевой. ВАДА и Международный союз конькобежцев должны обжаловать это решение ради доверия к антидопинговой системе и ради прав всех спортсменов. Мир никак не может принять это корыстное решение РУСАДА, которое в недавнем прошлом было ключевым инструментом российского спонсируемого государством допингового мошенничества и не соответствует всем требованиям. Правосудие требует полного, справедливого, публичного слушания за пределами России, приводит слова Тайгарта CNN. Высказалась и глава Американского национального олимпийского комитета Сара Хиршланд. Это возмутительная ситуация. Вчера мы видели, что РУСАДА объявила, что будут дисциплинарные слушания. Это все, что мы знаем. У меня нет никаких подробностей. Если бы я пыталась быть оптимисткой, предположила бы, что, возможно, это следующий шаг к закрытию расследования, что теперь будут слушания. Однако у нас нет никаких временных рамок, поэтому я не знаю, чего ожидать. Могут быть слушания, а затем и апелляция. Поэтому я боюсь, что это затянется еще довольно надолго, сказала она USA Today. Не стала молчать главная возмутительница спокойствия канадская олимпийская чемпионка Меган Дюамель. И кто в это поверит? Отдайте остальным их олимпийские медали. К каждому делу о допинге нужно относиться одинаково. Поддержите чистых спортсменов и чистые команды, это то, чего они заслуживают, написала она в своих социальных сетях, отметив ВАДА и СУИМОК. Напомнил о себе немецкий журналист Хая Зёпельд, специализирующийся на исследовании проблемы допинга в спорте. Абсурдно, такое случается лишь в недемократических спортивных структурах, лишенных прозрачности. Валиева очищена от допинг-истории РУСАДА, вердикт которого невиновна. Российский спорт, похоже, не способен создать заслуживающие доверия независимые структуры. Но МОК хочет, чтобы российские спортсмены были в Париже, написал Зёпельд в своих социальных сетях. Член Британской олимпийской ассоциации Анна-Мария Фелпс посчитала решение по делу Валиевой неполным из-за отсутствия объяснения, кто же виноват в случившемся. Это будет интересно. В России заявляют, что они сохранят олимпийское золото. Было очень тревожно наблюдать, как все это разворачивалось в Пекине, но если с Валиевой сняты обвинения в употреблении допинга, то кто тогда виноват в еще более серьезном проступке? Склонение несовершеннолетней к приему допинга, написала она. Забавным вышел комментарий американской фигуристки Джессики Калаланг, которая сама попалась на допинге в 2021 году и смогла избежать наказания.
Это кажется абсолютно справедливым и непредвзятым. Допинг есть допинг, он автоматически должен приравниваться к наказанию. ВАДА должно подать апелляцию. Конец, саркастически отметила она. Надо забанить Валиеву и команду России. Им помогала мошенница. Бурно отреагировали на новые подробности допингового дела и простые болельщики. Иностранцы в ярости из-за оправдательного вердикта Валиевой и требуют наказать ее, а также отдать золотые медали командного турнира на Олимпиаде сборной США. Приводим некоторые комментарии иностранцев. РусАДА – это цирк, как и ожидалось. И Валиеву, и Тутберидзе следовало отстранить от участия в любых международных соревнованиях на 4 года. Но, похоже, Российская Федерация поддерживает нечистых на руку спортсменов, непрофессиональных тренеров и фальшивых чемпионов. ВАДА и СУ должны обжаловать это решение в ЕС и призвать их немедленно забанить Валиеву и команду России за это оскорбление. Им помогала мошенница. США, Япония и Канаде слишком долго отказывали в медалях. Россия – мошенники. Валиева заслуживает отстранения, но не продолжительного. А вот ее тренеры заслуживают пожизненной дисквалификации. Камила Валиева очищена от допинга и не будет лишена медали по решению РусАДА. Это невероятная новость для тренеров. Давайте накачивать детей допингом и собирать золотые медали. Мошенничество разрешено. Извините, но какого черта? Сколько спортсменов было отстранено из-за таких вещей, как косметика и так далее. Они не могут соревноваться, пока идут разбирательства. Зачем вообще правила, если они не имеют значения? В ее организме было запрещенное вещество. Точка. В стране на испытательном сроке за системный допинг. То есть они даже не отрицают, что она принимала допинг? Ну, конечно, Россия хочет сохранить золотые медали. Черт, Камила потеряла 2 национальных титула. Скоро во всех заголовках российских СМИ. Камила Валиева бьет рекорды, которых никогда не существовало. Команда абьюзеров Тутберидзе защитилась. Ах да, они же русские. Досталось и тренеру Камилы Этери Тутберидзе, которую винят во всех бедах, произошедших с фигуристкой. Ребята, империя Тутберидзе разваливается. Не могу дождаться, когда действительно хорошие фигуристы получат достойные оценки. В такие моменты я вспоминаю, как Каролина Коснер получила бан, а команда абьюзеров Тутберидзе таки защитилась. Ах да, они же русские. Этери Тутберидзе нельзя подпускать к детям. Я чувствую, что они каким-то образом обвинят семью Камилы. Что совсем неправильно, потому что они допустили все это дерьмо, чтобы спасти задницу Этери. Это решение такое странное, если честно, потому что как вы можете признать, что преступление произошло, и не привлечь никого к ответственности за это? На данный момент они с большей вероятностью отправят дедушку в тюрьму, чем Этери и ее команду. Так чья это вина, Россия? Потому что мы все знаем, что это не могло быть виной нашей Пресвятой Матери Этери, ниспосланной с небес, чтобы благословить нас, жалких недостойных смертных.